А что случилось? М? А что случилось? Усаживал. А зачем? Человек в состоянии алкогольного опьянения. С ним никто не хочет ехать. А Живо вы отказе. что не хочете? Начальник поезда отказал в проезде. Он в нормальном Пассажиры. состоянии. Мы Пассажиры. вместе ночью сидели, я вот в алкогольном опьянении. Я про вас ничего не Я говорю. грубил. А как вы узнали, я что он в алкогольном шумел. опьянении? Не, ребята. Ну вы проверили его, что ли? Не. На алкотестер какой-то или что? Нет, взяли человека, саживают. А с чего? Пускай начальник поезда сами говорят. Ну, Не по барабану. а? Пассажир. Я пассажир. Отойдите к начальнику поезда, он все объяснит. Начальник поезда. Слушайте, ну вы проверьте его хотя бы на алкогольное опьянение. Вы берете его, саживаете. Начальник поезда сзади вас стоит. Подойдите к нему. Подойдите вот именно и скажите. Подойдите. Выходи, выходи, И выходи. скажите. Как это? Выходи. Вы такие интересные. Вы полиции это предъявляете? Как будто мы шумим тут. А, при чем тут это? Ну, а я тут при чем тоже? Приблизительно догадываетесь? Нет, не догадываемся. А, ребята? Нет, конечно. Нет? Нет. А что проблема? Проблема? Я что не понял? Я спал спокойно. Вам начальник поезда. Я спал. Потому Вы что, меня потому что он подняли. храпел громко, вы че? Это же Я смешно. спал, вы меня подняли. Ребята, извините, вы мне документ вообще взяли. Вы не имеете права его брать. Мы сидели вместе до Барабинска. Вообще не имеете права взять. 12 часов. Я пошел спать, он пошел спать. Вы не имеете права. Вообще Он, наверное, документ в храпел руки громко брать. или что? Но ему как? Надо правильно по-медицински храпеть, что ли? Если я храпел, не извините. Вообще-то вы паспорт в руки не имеете права вообще брать. Ясно? Это не ко мне, начальник поезда. Ну, Вы пригласите, извините. где он, давайте с ним поговорим. Я вам еще раз говорю, он стоял Если в я поезде, храпел, мы его где прошли он? сейчас. Это- В поезде стоял, в вагоне. Это, если я Ну, храпел, чё ж вы не это сказали, что это имеет он, мы права, бы что вы меня поговорили. можете задержать. Вас Ребята. снимают. Вот мы сейчас снимем вокзал, Насчет а чего? дальше? Вы меня домой доставите? Нет, конечно. Извините, тогда я сел на поезд и уехал. Где мой документ? Сейчас принесут. Если нет, извините, я на вас в суд подаю. Да это Правильно. дело, это ваше Да дело. вам-то легче, им-то ничего не будет от вашего суда, а вас-то снимут. Извините. Вы стрельните, ребята. Дело ваше. Ваше право. Можете жаловаться. Можете жаловаться. Конечно. Хоть куда. А я делаю Вот свою сейчас. работу. Стрельните, ребята. Да, конечно, уже. Вот начальник поезда. Общайтесь. Так, насчет чего меня сняли? А? Мешаете пассажирам. Как он мешает пассажиру? Давайте я скажу, что он не Насчет мешает храпел, пассажиру. Вот извините. я пассажир, мы отдельно едем, не в Если родственных я связях, храпел, ничего. извините. Молодой человек, если вы Да. в нетрезвом состоянии будете мешать двум пассажирам, вас снимут с Я поезда. понимаю, Так. хорошо, если. А при чем тут он Ну, и нетрезвое ладно, состояние? нет, не Вы дадите. легли То есть он спать. мешал тем, что храпел не так? Нет, вы А легли- чем? Ну, извините, я Ну, чем человек, мешал, вы скажите? если вы храплю, легли извините. спать, Так. а он продолжил пить. Вы даже, по-моему, не пили, сразу легли спать. Он чем Извини- мешал, вы скажите? Так, на чем я мешал? Его разбудила полиция. Я спал. Он мешал Меня тем, что не разбудили так храпел. полиция. И в чем Тогда проблема? повесьте какие-то медицинские показания, как Не, храпеть ребят, правильно. не понял. В чем проблема? Пассажирам мешали. Чем? Чем мешал Или я? вы что думаете? Я сам праве снять без пассажиров. Ну, не знаю, полиция говорит, что это ваша инициатива В чем проблема? исключительная. Я Ну, спал. когда мешают пассажирам? Храпел, Ну, вы из чего взяли, что он мешает? могли толкнуть. Каким пассажирам? У вас какое-то заявление или что? Конечно, Чем? Конечно. А вы Что что думаете, милиция... Вот я сказал... Не знаю, снимите полиция это. на вас пеняет, а вы ребята, теперь на правильно, полицию. Полиция пеняет на меня, потому что я пишу акт. Да, Ага. пиши. И в чем проблема? Что я спал? Нетрезвое состояние. Я спал. Во-первых, я спал. Как вы меня имеете с поезда снять? Вы что? Если бы Вообще-то я спал. вы, если бы вы были трезвы, Слушайте, Я, вот, по-моему, вот вообще-то реально, я вот, спал. вот сейчас самое простое. Человека дать просто, пойти и Во- спать. Если он мешает там вообще-то храпежом, я спал. переместите его, там много свободных мест, просто в другое купе. Там просто женщины нервные, а вы взяли, просто я не человека буянил, снимаете просто так. ничего. Я просто спал. молодой человек, я вам даю гарантию.
Если А? бы я вас снимал, милиция бы подошла, и мне бы знаете, что сказала? Ну, вы как-то рассуждаете, если бы, Вы если трезво бы... абсолютно стоите. Вот И серьезно, чё? вы что? Я Он что-то вообще-то буйный спал или и- что? Он что-то Я делает? вообще-то спал. И спал, меня подняли и высадили с поезда. Я не понял. В чем проблема? Была жалоба на вас. От кого? Какая жалоба? Пассажиров. Какая? Начальник поезда же вам объясняет. Слушайте, я пассажир? И чё? Ну, вы, Я видимо, пассажир? В другом месте где-то. Подождите, Я я не пассажир? понял. Давайте я пожалуюсь Ну, там захрапел, на весь и вагон. чё? Мне весь вагон мешает Ну, вы спать. в другом месте едете. Как в другом месте? Я в соседнем купе еду. В соседнем. И в чем Примите проблема? от меня жалобу. Если бы вот у вас там какая-то такая ситуация. Какая ситуация? Что человек спал? Его И разбудили. чё? Я не Меня это сами не подняли могу непонятно. Чё, блин? Высадили с поезда нормально так. Вот так. Вот так. Высадили, сказали, вот, идите Ну, отсюда. видимо, блин. вы что-то делали такое. Видимо. Спал, и все нормально. Предположите, давайте за Вы всех чё, предположим. ебанулись, что ли, Видимо, совсем? что не ругайся. Блин. Вы что, ебнулись? же? Не, я вообще не представляю. Поднять человека, сказать, вот иди отсюда с поезда, блядь. На вас, видимо, пожаловались. Вы Вы, чё? видимо, что-то делали. Я ничего не понял. Ну ладно, я выпил вчера. Ну я спать лег нормально. Все. Меня подняли. Спокойно. Вытащили с поезда. Вы что? По жалобе пассажиров. Какие жалобы? Вы что? Вот человек стоит. В соседнем, вот, напротив сидел. Мужчина, вы думаете, если два пассажира будут за вас, а остальные против, и вас оставят в поезде? Ну захрапел я раз еще. Если бы вы будете трезвы, захрапели, никаких Подождите, вопросов. а вот вы скажите, вот тот человек, А который кто не пожаловался, умеет храпеть? он чем мешал? Они хотя бы сказали, чем он мешал? Как можно только Нет. нетрезвым состоянием мешать? Вообще, вот. Чем именно он мешал? Так, Матерился, это ругался с можно теми, сразу. падал там или Можно что убрать, делал-то? можно убрать. Это можно. Ну, чё, Вам пожаловались, что сказали, чем мешал? Не мне, начальник поезда. Само нетрезвое вы чё, состояние нет? чем мешает? Это можно у пассажиров. Ну так, блин, как вы узнаете? Сумочку берите. Что это делать? Вы офигели, что ли? Нет? Что вы делаете-то? Вы что делаете? Отмените все, да и все. Не работает. А? Я не могу отменить, потому что Какая? Что вам мешает? Что? Вы что, жалоба блин? пассажиров. Где? Покажите. Я вам не обязан повторить. Я понимаю, что вы не обязаны. Я вас по-человечески просто разговариваю. Вот дайте Я вам не говорю, что вы кто обязаны. мне пожаловался? Вообще-то я Кому спал. надо, я показал, Меня кто подняли. блин. пожаловался. Меня подняли, понимаете? Меня подняли. Из-за чего подняли? Пожалуйста, вы забирайте, запишите мой номер телефона, чтобы он мог связаться со мной. Я буду свидетелем вот в этой ситуации. Мой телефон запиши, у тебя есть ручка? В телефон набери. Ну, ребята, устреливают. Не, серьезно. +7, ну, 8. 983. 983, 110. Не, убери 0. 0 убери. 2 нуля убери. 1. Ну, еще один. 0. 9585. 5, 8. 8, 5. Вызов нажми. Не, ребята, вы что? Все, Прошин Григорий. То есть начальнику вокзала я дал жалобу, он отказался ее принять. Вокзала. Да, я ему сейчас хотел только жаловаться, что никакой жалобы не было пассажиров. Да, я свидетель. Неправильно набрал. Где телефон? Здесь. У меня отключен, у меня это режим самолета. Пойдемте, ребят. Вы что? Меня с поезда не имеете права снимать. А паспорт-то у тебя? У тебя? А ты имеешь право взять? А ты имеешь право взять Вы паспорт? административно задержаны сейчас. Паспорт ты имеешь право? Да, я имею право. Не имеешь.
Сумочку берите, пройдемте. Паспорт имеешь, брат? Да, я имею право. брать. Не имеешь Я права. нахожусь на службе. Извини, я тебе не давал. Вы мне подали. Я тебе не давал. Сказал предъявить вам Ты у документы. меня ее Вы забрал. предъявили. Я вас не забирал. Ты не имеешь права. Пройдемте. Ты не имеешь права брать паспорт. Сумочку берите, пройдемте. Посади меня. Куда? Так, тем более. Успокойся, ребят. А мне кто поставить потом? В троллейбус? Руками не надо. Ребята, Руками не надо.